в ночь с 31 на 1 января, то есть новогоднюю ночь, 6 миллионов украинцев, которые живут в больших городах 50 тысяч плюс и являются абонентами кабельных сетей, они в эту ночь могут взять и увидеть черный экран. Если у нас власть барыг, то главная барыга это президент. Зараз люди отримают 150 долларов, а через 10 лет, если все будет все хорошо, люди будут отримать 300 долларов то будут жить в злыднях вечно. Продажные журналисты, как вы, сколько бы вы меня не обзывали, не попросили, вам не спрятать с того факта, что я был единственный президент на постсоветском пространстве, который не допустил коррупцию. Добрый вечер, мы на территории Свободы, прямой эфир на телеканале 3 s ТВ. Наша аудитория сегодня вся медийная Украина. Сто журналистов из всех областей Украины, кроме оккупированных территорий или непоконтрольных Украине, мы задали вам вопрос, кто человек года 2016. Вот, как вы, вот что вы ответили. Михаил Саакашвили, 14% считают, что он человек года, 10% Юлия Тимошенко, 8% Надежда Сащ Савченко, Владимир Гройсман, премьер-министр, 8% и президент Украины Петр Порошенко, 8%. Я приглашаю в студию человека года, которого вы выбрали, Михаила Саакашвили. <плодисменты> На прошлой неделе... Верховная Рада Украины решила выделить 4 миллиарда гривен на помощь селу. И куда эти деньги пошли? Фермерам? Не тут-то было. 4 миллиарда поделены между агрохолдингами. Это значит 1 миллиард одному агрохолдингу, остальные 3 миллиарда на несколько других. А фермеры остались носом. А кто случайно самый главный, один из самых главных агрохолдингов в стране? Угадайте с трех раз. Это президент Порошенко. Президент Порошенко, несколько друзей президента, которые владеют двумя агрохолдингами, и фермеры из своего кармана оплачивают агрохолдинг. В результате мы получаем в селе ситуации, когда несколько агрохолдинговых кланов выдавливают и убивают средний класс не только украинского силы а целом Украины. Но я думаю, что я не просто, просто потому, почему сюда пришел, я думаю, я хочу вам рассказать другую историю. Я думаю, что журналистов она должна заинтересовать. Честно говоря, я много думал, рассказывать ее или нет, потому что дело касается оборонной сферы. Я беру на себя ответственность их, с ними ознакомить украинскую публику, потому что я думаю, что не имеют права эти барыги в секрет, секрете сохранять эти документы от украинской аудитории. Значит, покупаем мы, оказывается, двигатели от, для БТР-80, это двигатель «КамАЗа». Они не сертифицированы. Двигатели сейчас КАМАЗ уже их не используют, они называются двойного назначения, но двойного назначения там уже нет. Это просто чисто военный двигатель БТР-80. Как вы знаете, это БТР 80-го года выпуска. И у нас вам, нам, видимо, нужны их двигатели. Мы покупаем их в Республике Молдова. Но у Молдовы нет БТР-80, у Молдовы вообще практически нет вооруженных сил и нет бронетехники. У меня есть свое мнение, откуда берутся эти двигатели. Я не буду сейчас об этом говорить, чтобы совсем уж все секреты не удавать. Но, даже дело не то. Мы покупаем двигатели, значит, и тут есть: а кто такой? Сначала двигатель покупает в Молдове некий немец. Что вы понимаете, немца зовут очень по-татарски или по-башкирски. Ширин Наби. У него есть у него есть адрес mail.ru. Так вот, этот татарский товарищ, который зарегистрирован в Германии, значит, и которого, если вы можете набить, зайти, посмотреть, что это такое, это Ширина объект, это он торгует поддержанными автомобилями. Он покупает машины, чтобы понимать, где-то по тысяче долларов, по тысяче евро за штуку. Это мелкий торговец с поддержанными автомобилями. Вот он главный посредник покупки большой партии оружия у Украины, у спецэкспорта, Республики Молдова из Германии. Мы покупаем машину у барыги машин. двигатели Большие барыги покупают у маленького барыги. Значит, этот э, ширин, значит, мы купили количество двигателей по 5 тысяч, 7 тысяч, то есть он купил в Молдове, ну не молдавский, конечно, двигатель за 5725 э, э, евро за штуку. А потом эти двигатели были проданы через 4 дня в Украину, за, за 15 тысяч евро. Два с половиной раза навара. И они официально, мы их покупаем из Германии. Но границу они пересекают на селенном пункте Майки Одесской области. Идут через Одесскую таможню из Республики Молдова. То есть, реально, на, только на этой сделке одной, у которой есть неопровержимые факты этих двигателей, они, за, за, заработали, э, они заработали, они заработали 4,6 миллионов гривен. Значит, таких сделок в Украине заключено гораздо больше. И чтобы вы понимали, если идти по этой линии, то люди, которые занимаются импортом вот это хотя бы этой техники, заработали почти 3 миллиарда гривен только за этот год на махинациях с оружием, на, мах, на закупах для нашей армии. Кто занимается закупками нашей армии? Это заместитель главы РМБО, кум бизнес-партнера, партнер президента Порошенко, бывший Свинарчук, так была ее фамилия, перед тем, как его назначить, и поменяли фамилию Гладковскую. Таких историй очень много. Они реально зарабатывают на крови наших солдат и на этой войне. В Украине есть технологии самые современные. Но назначили куратором этой области обычного барыгу. Этот Кладковский, он барыга обычно, он продавец автобусов. Он понятия не имеет, ни про страну. Он ее, конечно, не любит, потому что свои так дачи он имеет в Испании. Вы обещаете делать великие вещи, но это лишь обещанки. Но... А теперь ответ на простое вопрос, что делать? Не обещать и не красти. И тогда люди пойдут за всеми политиками. Потому что 25 лет у нас это и происходит, что все обещают, ничего не делают, а потом их не найдешь. Когда у меня, у нас будет власть, я обещаю вам, мы посадим 25 тысяч коррумпированных чиновников в Украине. Я обещаю, это можно записать для истории. Мы посадим их. Вы знаете, сколько судей я посадил в Грузии в первые три месяца своего правления? 36. Вы знаете, сколько судей в Грузии? 20 раз меньше, чем в Украине. Умножьте 36 на 20 и столько мы посадим в Украине. Найдем ли мы хотя бы судей для того, чтобы они смогли заменить судей и каким-то образом, скажем так, качественно выполнять свою работу? Конечно, если судьи, вы говорите, а кто, кто источник судей сегодня в Украине? Они, они или из Киваловской академии, или из Харьковской академии, все они кумовя, все они дочери, все они сыновья, все они двоюродные братья. И мы выбираем из одного пула все время. 25 лет, одни и те же лица политической элиты, одни и те же лица, и одни и те же семьи суди одни и те же семьи прокуроры и мы говорим вот кроме этого негде убирать каждый день я встречаюсь тысячи чем людей я ничего не привлечу приходят просто потрясающие люди уровень полит людей в украине на 10 порядком выше да 10 несколько раз выше чем уровень так называемой политической элиты на самом деле барык доброго дня ольга фарра сдолбу в сити Пане Михайло, можливо, я зараз скажу доволі неприємну для вас річ, але в регіонах складається враження і говорять вже поза спинами, називають вас. Популістом новим популістом України 2016. Ви апелюєте до таких слів Баригії, як ми вже чули, знайомо нам з Котеняк і інша така лекція. Ви коли приїжджаєте в регіон? Ви вичікуєте, коли приїдуть тележурналісти, декілька хвилин. Ми вже традиційно знаємо на якому етапі ви, вас треба. Змінці? Рівненська область недавно ви в нас були. А ви були у нас на міро так була. І е, вичікують, коли ви починаєте. Чого-то я вас Не тому я спросу. Не перебувайте, будь ласка, мене. Е, ви починаєте спектакль, вас знімають, всі аплодують, і ви собі їдете далі. І так ви курсуєте регіонами. Так, звичайно, картинка красива, ми дуже любимо. Кому принадлежить ваш коли канал? Емоційно... Кому принадлежить ваш канал? Извините, кому принадлежить ваш канал? Питання вам ще не задала Нет, до кінця. Ні, давайте, кому? Я не можу теж Питання Хорошо. я можу озвучити. Скажіть, будь ласка, ви зараз позиціонуєте себе як активно, але до діла не доходить. Те ваши поиски в регионах. Как вы планируете, ставлячи на популизм и свою деятельность уже зараз будучи президентом, как планируется ваша работа? Я прямо скажу, что продажные журналисты, как вы, и ваши владельцы, никогда меня не... Сколько бы вы меня не обзывали популистом, я вас я серьезно это говорю, при всем уважении со совсем журналистам здесь, но я вам это говорю. Продажные журналисты, как вы, сколько бы вы меня не обзывали не популистом, вам не спрятать с того факта что я был единственный президент на постсоветском пространстве, который не допустил коррупцию. Вы вам не спрятать того факта, что я увеличил бюджет Грузии в 11 раз, при всем том, что я снизил налоги на 60%. Вы вам не спрятать того факта, что реально... реально, Нет, я вам... Нет, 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 извините. Я прекрасно знаю, что есть умные журналисты, есть продажные журналисты. Сколько бы вы ни кричали «ганьба», я вас не боюсь. Посылайте по поцелуй своему владельцу, пожалуйста. Отсюда. Вы выполнили заказ, Право. Да, у меня, 18, скорее, 18, короткая 20, реплика. Но... Первая реплика о доверии. Мы кричим, просим доверия, и сами же ее разрушаем, это доверие. Не давая взлететь ни новым лидерам. У нас же со времен Майдана так и не появилось лидеров, которые мы могли бы поставить рядом и сказать, вот эта сила, подобно Саакашвили, пробивающая стены. К сожалению. А вторая реплика о том, что дай бог нам побольше не, не популистов. Мы, к сожалению, путаем очень часто термин популист, человек с идеалами, с мечтой, с видением страны. И человек, который говорит этими идеалистическими тезисами, мы его приравниваем к дешевому популизму повышения пенсии за счет повышения налогов или доп. эмиссии. Поэтому дай Бог стране побольше мечтателей и дай Бог нам с вами давать им доверие и возможность увидеть результаты. Давайте поговорим о будущем странам по-серьезному. Потому что я вижу, что Украина превращается в дом для престарелых. Со всем уважением к престарелым. Да? И с большим уважением к людям пенсионного возраста, с опытом, которые жизнь прожили. Но без молодежи страна никуда развиваться не будет. А что у нас получается? По данным Мирового банка, Мировой банк это организация, у которой официальные источники и ничего неофициального не учитывается. С 1992 по 2013 год за границу на постоянное место жительства или с целью получения статуса беженца выехали почти 655 тысяч украинцев. А за следующие два года, то есть 14-15, за два года 550 тысяч. Мы проездили по э, предприятиям, по польских предприятиям, На яких, щоб ви розуміли, таблички тепер двомовні. Навіть не таблички, а от роздруківки, ксерокопічні на кожній стінці польською і українською мовою. Так багато працює українців, десь 10 десь 60-70%. Тут підприємство, на якому ми були, 1100 чоловік. Із них 60% – українці. І вибачте, це не інженери там. Люди приїжджають Чорноробами люди приїжджають на роботу низькокваліфіковану. За 2015 рік, порівняно з 2013, тобто за два роки Майдану, нашого, після нашої перемоги, видано, видано дозволів, офіційних дозволів на працю на 950% більше, аніж в 2013 році. Не на 9%, не на 95%. Це офіційні дані. На 950% офіційних дозволів на працю це ми не вираховуємо, хто приїхав нелегально, хто приїхав навчатися. А в Польщі зараз вчитися, перепрошую українцям легше, аніж в Україні, тому що там безкоштовне навчання є для українців. 950%. А тепер по конкретних чи по конкретних людях торік отримано дозволу 762 тисячі 700 дозволів офіційних. Це правда. 762 тисячі 700. цього року. За півроку знаєте скільки? Цього року вже 614 тисяч 196. А далі ми спілкувалися з цими конкретними людьми, бо це цифра. Тобто, щоб зрозуміло, десь мільйон людей тільки в Польщі. А ми аналізували ситуацію з Португалії, де на півдні є містечка, де понад 10% працівників вже з України. Понад 10 З, Знаєте, острів Капрі, та такий дуже відомий острів, де там відпочивали якісь там псевдореволюціонери. Де основна робоча сила це біля Неаполю. Тепер українці. Тобто, українці всюди. Звідки ці люди? З якою освітою? Наступне питання. Це люди дуже часто з вищою освітою. Щоб було зрозуміло, вони там упаковують одяг. А, тобто, це чорно, чорнороби. Людина з Полтави, наприклад, це військовий. 50 чомусь там років він тільки-тільки вийшов з військової служби. Він не може тут знайти роботу, це високваліфікований працівник в своїй сфері. З Житомира це інженер. З Вінниці це а, представник силових структур в міліції, причому елітних структур. Я не вірю, поки ця влада, що ситуація зміниться, і буде робота, за яку люди будуть отримувати нормальні кошти. Хоча би, як вони там отримують, умовно кажучи, 700 доларів. А у нас зараз, знаєте, яка перспектива. З зростанням ВВП, так звано. Зараз люди отримують 150 доларів, а через 10 років, якщо буде все добре, люди будуть отримати 300 доларів. Тобто будуть жити в злиднях вічно, і їхні діти будуть жити в злиднях вічно. І тому є ще третя категорія в цій Польщі, яка не соромилась сказати. Ми будемо шукати будь-яку роботу, повертатися в Україну не збираємося, ми не віримо. Олесь, як і будь-яка е, ситуація, ця ситуація має зворотню сторону. Е, ну, чи, чи ця медаль має свою зворотню сторону? Я би вам порадив поїздити також і по Україні, по хороших підприємствах, і попитатися їхніх керівників, чи е, задоволені вони тими кадрами, які в них працюють, і чи хочуть люди працювати. От приклад Тернопільщини в нас недавно був президент Порошенко, відкривав черговий завод, який зроблений на е, кошти. Німецької компанії, так звані інвестиції. Так от, відколи це підприємство працює, відтоді вони постійно дають оголошення про те, що вони шукають робітників. Їх годують безкоштовно, їх довозять безкоштовно, але тим не менше величезна е, міграція кадрів. На запитання, чому люди не хочуть там працювати, відповідь одна: бо там треба працювати. Людина ментально, яка їде за кордон, вона налаштована на заробітки. В Україні вона налаштована жити. Життя передбачає перекури, життя передбачає е, розслабони, життя передбачає інші речі, які не передбачені в такому статусі, як заробітки. Наших людей там ждуть і не важно в якому вони віці, какого вони образування. Головне, що у них є бажання працювати. От мені кажется, в этом теж заключається одна глобальна проблема. Здесь наших не ждут, здесь ти нікому не нужен. Я думаю, що це один з найважливіших моментів. Структури нам необхідні структури. Я постійно підкреслюю, коли кажуть, у нас після Майдану піднялась громадянське суспільство. Ні, друзі. Індивідуальна громадська активність піднялась, а не громадянське суспільство. Після того, що відбулося, в нас от середня зарплата скільки? 150 е -е, доларів. Близько, менше навіть середня. навіть менше, ніж 150 доларів. Люди не йдуть працювати тут, а їдуть на заробітки не тому, що вони алкоголіки або не хочуть працювати, тому, що вони не такі дурні, вони можуть прийняти 150 доларів і 600 доларів. В валюті, в валюті Зарплати в сусідніх країнах європейських вони набагато вищі. Тому банальний економічний розрахунок, і люди туди їдуть. Що потрібно було в такій ситуації робити, і що відбувається в інших країнах, коли країна... Стає дешевою через девальвацію своєї валюти. Вона стає привабливою для того, щоб іноземні європейські компанії тут відкривали свій бізнес. Люди є, визначаються, і в цій імміграції частина з цих людей вернуться. Я бы хотел также подчеркнуть, что, например, у нас есть 3-4 человека, один из них потенциально Нобелевского ряд, они на академическом совете. И мы их вводим. Они работают э, в США, они работают в Европе, но они хотят участвовать в стране э, в работе э, интеллектуально. Я хочу ответить на этот вопрос, что никто не вернется. При правильных условиях вернется. Надо условия эти создавать, никто не спорит. Вы заметили одно событие на этой неделе, которое может привести к тому, что в ночь с 31 на 1 января, то есть новогоднюю ночь, 6 миллионов украинцев, которые живут в больших городах 50 тысяч плюс и являются абонентами кабельных сетей, они в эту ночь могут взять и увидеть черный экран. 3 ноября президент Украины Петр Порошенко подписал изменения к закону о телевидении и радиовещании. Они существенно изменили условия работы телеканалов и кабельных операторов. В конце ноября, начале декабря телеканалы выставили провайдерам условия. Либо вы платите за наши программы, либо мы больше не будем предоставлять вам свой сигнал. Марьяна Ивасюк, какая ваша реакция на это? Наша реакция такая, что мы не можем позволить себе просто так начинать, начать платить э, такую сумму с первого числа, более того наша позиция больше заключается в том что сами условия договоров, которые необходимо подписать для нас неприемлемы. Там присутствуют такие пункты, как согласование подписания договоров с другими медиагруппами, такие пункты, как пакетное размещение всех каналов медиагруппы в бесплатном социальном пакете, в котором нет больше платных каналов. Все хотели честных коммерческих отношений, как это, в общем-то, есть в большинстве стран Западной Европы, как это есть в Штатах, ну, в общем, в большинстве цивилизованных стран. В этом смысле это хороший, нормальный, правильный закон. По поводу дорого или дешево, ну, об этом говорится. Смотрите, когда мы формировали условия для провайдеров, мы исходили из того, что Цены должны быть такими, когда провайдеру однозначно выгоднее согласиться на наши условия и платить, чем отказаться от наших каналов. И все провайдеры, в смысле все без исключения, с кем у нас были разговоры один на один, не вот так вот в публичном поле, да, широко для пиара, а один на один, они все признают, что действительно условия сформулированы таким образом, когда выгоднее на них согласиться выгоднее с точки зрения бизнеса наш рынок а, перегрет количеством телеканалов а, наш рынок а, выставляет не совсем наверное корректные условия для разных игроков когда за российские телеканалы а, провайдеры платили с украинских телеканалов требовали деньги у вас есть телеканалы вы об этом прекрасно знаете но а, на самом деле, если брать в разрезе долгосрочной стратегии, за контент в принципе в мире принято платить. То есть деньги идут по цепочке. Потребитель, который потребляет этот контент и готов за него платить. Посредник, который предоставляет техническую возможность смотреть этот контент. И правообладатель, которому деньги в итоге попадают за произведенный продукт. Поэтому никто не спрашивает зрителя, готов ли за контент платить зритель. Вот Спросіть зрителя, готові ли они платить за це деньги. И они проголосують гривной. Я сам з села і значить, знаю і спілкуюся з цими людьми. Ті люди, які значить, ми не можемо підняти цю абонплату більше, тому що значить, курс пішов, люди отримують зарплату в гривнях, а ми обладнання купуємо в доларах. І е, ми би хотіли це зробити, але от приклад показав Ощадбанку, на 10 гривень почали брати лише за платежі і люди запищали дуже страшно. Добре, що Ощадбанк Приватбанк значить переключив на, на себе, і це згладить цю ситуацію. Нам зараз прийдеться практично десь приблизно підняти ціну, якщо виконати ці умови цього закону. І... Підписати договора, оці кабальні, ото, що говорив е, Маркіян, значить, з медіагрупами, значить, нам приблизно прийдеться підняти на ті ж самі 10 гривень. На що ми отримаємо, значить, оток, от, е, абонентів і, і так далі. От ви, е, значить, якщо люди перейдуть на спутнікові антени, значить, це є що? Це є практично другий Крим. Ми бачимо, що в Криму було за місяць, коли відключили українські канали. Тільки на місяць, і от ми отримали результат. От, от і, і робіть висновки далі. говорю вам до свидания, прощайте, честно говоря, не знаю.